Дорогие друзья, наконец-то у нас выходит вторая часть. Сейчас мы будем готовить маслята. Что мы нахуй будем готовить? Как видите, я нихуя не знал, а теперь знаю, поэтому наше видео полезное и хорошее. Вот у нас шляпки. Первый раз доброе. Только пробуешь ты первый ты. Бля. Да и сука. Я вообще хотел, чтобы ты первый попробовал. А ничего ты, блядь, посоветовал нахуй найти вот эти грибы, поджарить их и съесть. Я по твоему... Ладно, я первый попробую, я себе доверяю. Только мы эффект... Только насчет этого я не уверен. Так же давай на потом. На десерт? Да. Не, это точно. Насчет шампиньона мы не уверены, потому что это может быть поганка. Нихуя это не поганка, блядь. Ну что это, блядь, похоже? На шампиньоны, тебе по секрету скажу. Тогда в чем ты, сука, не уверен? В том, что я нахуй боюсь, блядь, травиться. Зато не пойду в шкалку. Понимаете, тут не будет разницы, кто первый попробует, потому что, блядь, эффект даже не 10 секунд, не через 10 секунд, блядь, через день нахуй хотя бы. Полдня хотя бы. Да, блядь. Поэтому сейчас Андрей половину съест, и через полдня я съем. Охуел. Ну ладно, все. Блядь, ножки. Вследствие экспериментов, сказать, надо их, блядь, в общем, блядь, удачи нахуй. Всем удачи, всем пока, блядь. Ну, потому что, блядь, как бы, надо быть экспертом, чтобы найти грибы подходящие, блядь. Понимаете, мы... Там, чтобы их вообще, блядь, найти. Да, блядь, потому что у нас дождей, нахуй, блядь, неделю не было, поэтому грибов нету, либо они все гнилые. Вот еле, блядь. Штуки захавал. Блядь, звук он подгорает. Блядь, он уползает, хули ты снимаешь, блядь. Сука, блядь. Блогер ебаный. А, сука, ты сам, сука, посоветовал, блядь. Все, пиздец, нахуй, блядь. Ничего не пиздец, нахуй. В общем, ждите третью часть.